Здравствуйте, уважаемые зрители! С вами Елена Ледней, практикующий таролог. Сегодня я отвечаю на вопрос одной из подписчиц моего канала. Вопрос был такой. Девушка купила таро Логинова, но почему-то у нее не получилось сработаться с этой колодой. То карты не те выпадают, то карта дня не проигрывается, то в раскладах совсем не то выходит, информацию считать нельзя, карты путаются, еще что-то. В общем, контакта с колодой нет. И вот она меня спрашивает, как я нахожу общий язык со своими колодами, учитывая, что у меня их очень и очень много, и были ли у меня подобные проблемы. Спасибо за вопрос. С удовольствием отвечаю, потому что своим опытом делиться Всегда приятно, особенно если это кому-то интересно. Да, вот на экране вы видите те колоды, с которыми у меня возникали проблемы. Но решала я их совершенно по-разному. Поэтому я просто могу поделиться своим опытом, ну и кое-что посоветовать. Итак, первая колода, с которой у меня э, были проблемы, скажем так, в контактировании, это была колода 78 дверей. Это была моя вторая колода после того уэйта. Ей уже много лет. Она уже, видите, вот такая... Ну, видно по краям, что она много была в работе. Вот. Да? Хорошая такая скоробейская колода. В чем была проблема? Во-первых, я никак не могла понять двойку жезлов. Вот просто, вот знаете, смотришь и не понимаешь вообще о чем это. Учитывая, что Таро 78 дверей, колода полуоракульного типа, она очень своеобразная, в ней своеобразные сюжеты, здесь нет привычных нам символов мастей, она у меня тут вот прям, ну, как бы с прямыми перевернутыми картами, потому что я так работаю, и учитывая, что 78 дверей имеют такую вот фишку, как двери и ключи, то в зависимости от того, открыта дверь или закрыта, в прямом карта положении или в перевернутом, значения могут существенно различаться. Да, так вот, двойка жезлов. Вот когда я вспоминала классическую уэйтовскую двойку жезлов, молодой человек стоит, э, держит в руке модель земного шара, смотрит вдаль, да, вот думает, синица в руке или журавль в небе, э, оставаться ему на том месте, где он сейчас, заниматься тем, что у него есть, или все-таки выбирать что-то другое да, расширять горизонты и так далее. И вот я никак не могла понять вот эту девушку, которая наполовину просунулась в дверь. и честно скажу понять не могла довольно долго И именно из-за этого я не могла даже работать с колодой. И только тогда когда меня наконец дошло, что здесь тот же самый выбор наполовину, то есть вроде бы как девушка нос высунула сквозь дверь, но в то же время она только один шаг сделала, а второй ногой осталась за порогом. То есть здесь та же самая проблема выбора, что и в классическом Таро Уэйта. Вот пока я это не поняла, я работать с этой колодой не смогла. Что я с ней делала, чтобы это понять? Как ни странно, у меня сработал способ, который с другими колодами у меня не работал никогда. Эм, есть такой оригинальный способ, как подружиться с колодой, это положить ее под подушку. Я не знаю, как это сработало, честно скажу, я не сторонница такого способа, мне кажется, что это какое-то суеверие, но тем не менее, вот в конкретном случае у меня с Таро 78 дверей этот способ сработал. Вот я однажды проснулась и до меня вдруг дошло, что означает эта двойка жезлов. Вот и все. И с тех пор у меня никаких проблем с Таро 78 дверей не было. Ни с прямыми картами, ни с перевернутыми. Все понятно, все замечательно, отличная рабочая колода. Далее, следующая колода, с которой у меня э, возникли на первых порах моменты э, отсутствия взаимопонимания, это Таро Сирен. Поскольку мой знак зодиака рыбы, то, конечно, я не могла не приобрести эту колоду. Но дело в том, что эта колода ко мне попала в качестве подарка от моей знакомой, которая сделала на этой колоде несколько раскладов. Возможно, именно поэтому колода сначала не шла на контакт. Учитывая, что я опять-таки работала с ней на прямых и перевернутых позициях, то при попытке сделать расклад на этой колоде, она мне выдавала исключительно перевернутые карты. Вот какую-нибудь там перевернутую пятерку жезлов, или там перевернутую, там, не знаю, тройку кубков, то есть какие-нибудь такие вот карты. Вот если прямые карты она мне выдавала, то также какие-то неблагоприятные. Либо десятку мечей, либо пятерку кубков. То есть вот что-то вот она вот такая вот была очень капризная. Хотя... Э, все-таки это ведь инструмент, да, а не одушевленное существо. Но тем не менее у каждой колоды есть все-таки какой-то свой характер, который закладывается э, автором и художником, то есть какая-то вот энергетика, которую закладывает автор и художник в эту колоду. Э, вот. Но тем не менее со временем э, она просто как бы вот перестала вот такие вот фортили выкидывать и стала работать нормально. То есть у нее вот просто был какой-то период такой капризов, да и все. Вот. Я что-то с ней делала, но честно скажу, я уже не помню, что. В общем, но танцев с бубном, как я это называю, то есть каких-то ритуалов и прочих там заморочек, я с ней не делала. Но как бы просто вот со временем она просто перестала капризничать, да и все. И к какому выводу я пришла? Я пришла к выводу, что если возникают проблемы с какой-то колодой, вот так у меня было в случае с Таро Древней мудрости, вот с этой колодой тоже она не шла на контакт, она мне выдавала либо перевертыши, либо вот башню она мне выдавала, там либо тройку мечей, еще что-то. С этой колодой я поступила гораздо проще. Я просто ее отложила на полгодика. Через полгодика я ее достала, и она у меня прекрасно работала. То есть я ничем там не заморочивалась и просто решила, что если э, у меня не получается найти контакт с колодой, если она мне выдает какие-то такие карты, вот не соответствующие действительности, то ее просто нужно отложить на отдых. И все. Потом достанете и всему свое время. Если что-то с колодой не получается, значит отложите ее и все на какое-то время. По прошествии времени достанете, через какое время достать колоду, это вы уже решаете сами. Но вы увидите, что все с этой колодой будет нормально. В всяком случае, у меня так было вот с э, Таро э, Древней Мудрости. И также у меня было с э, колодой Чиро Марчетти э, Таро Божественного Наследия. У меня уже была такая колода, только напечатанная просто в типографии. Мне подруга сделала подарок. Вот, она вот взяла просто и напечатала такую колоду в типографии и подарила мне. Вот, вот такая вот у меня была колода. А потом мне подарили еще одну колоду, уже оригинал, э русскоязычное издание. Но вот как раз русскоязычное издание не захотело опять-таки идти на контакт. Но здесь была Другая причина. Колода напрочь отказывалась работать с перевернутыми картами. Как только я перевернула все карты и стала работать на прямых, все проблемы исчезли. Почему так? Не знаю. Просто рассказываю, как это было. Тем не менее, в работе эту колоду я использую редко. Вот, ну, как-то не знаю. У меня есть и завоченное таро, и таро божественного наследия, и таро снов. Но почему-то, вот, знаете, они в интернете выглядят красиво, а когда берешь их в руки и начинаешь работать... Как-то вот, ну не знаю, у меня вот пропадает желание с ними работать. Я люблю, скажем так, ну, живые краски, настоящую живопись, вот что-то такое. Мне вот это больше нравится, чем компьютерная графика. Хотя, повторюсь, на экране компьютерная графика выглядит шикарно. Поэтому мой вам совет, прежде всего если у вас не получается найти контакт с колодой, если она вам выдает перевернутые карты, или если она вам выдает только негативные карты, или если вам выпадают карты, которые совершенно никак с действительностью не соотносятся, просто отложите ее на время, просто положите и пусть она полежит. Может быть это будет, не знаю, неделя, месяц, три месяца, полгода, смотрите сами. Второй совет. Попробуйте все-таки вот такой странный способ. Положите колоду под подушку. Некоторым сны снятся. Все-таки э, колода Таро э, – это наш проводник в мир подсознания. Поэтому э, у некоторых людей этот способ работает. Вот Кто особенно чувствителен к таким вещам, у кого э, яркие сны, тем могут даже сниться арканы из конкретной колоды, если ее положить под подушку. Я знаю такие случаи. Вот у меня на форуме девочки писали, что такие случаи у них происходили либо они получали какую-то информацию об этих колодах или о конкретных картах. Поэтому попробуйте такой способ. И есть еще третий способ. Сделайте расклад диагностика колоды. Посмотрите, на какие вопросы колода будет отвечать. Возможно, по характеру самой колоды, по ее направленности, вы поймете, почему она не хочет в данный момент с вами сотрудничать. И еще один момент. Если вы работаете с прямыми и перевернутыми картами, то предварительно продиагностируйте колоду и по этому вопросу. То есть, допустим, как лучше работать с этой колодой, в каком случае она будет выдавать более ну, четкие ответы. В том случае, если вы будете работать только на прямых позициях, или в том случае, если вы будете работать с прямыми и перевернутыми позициями. Попробуйте и такой способ. То есть вот, как говорится, просканируйте свою колоду. Вот. Попробуйте любой из предложенных способов, может быть, вы придумаете что-то еще. Но э, еще раз хочу подчеркнуть, что я не сторонница э, чисток колод, э, укладывания их в полиэтилен и запихивания в морозильную камеру. Э, вождение свечой над этими картами, я не знаю, посыпание их солью. Для меня это все чистое суеверие. Оно может быть полезно только в том случае, если оно вам помогает психологически настроиться на колоду Таро, на работу с ней. Вот и все. А в остальных случаях все эти танцы с бубном, они просто бесполезны. Вот, я надеюсь, что я ответила на ваш вопрос. Спасибо за внимание.